съедать надо? Нет. Ты ешь? Я чипсы захотела. Что, открыла, то и дай. Ой, Тони потом рассыпет. только тут еще надо сахар добавить. Мама, а скажи, это 13 в ночь? А потом в ночь? Смена, конечно. А там же говорила то, что это 4 смены работы, там что-то и на 2 недели в отпуск.